Вот он, РСный. Да, они идут почти все на этом, на роботе, а этот у нас на вариаторе идет. Сейчас покажу даже тебе. Вот коробка вариаторная. Вот, короче, Максим снял поддон с вариатора. Сейчас, да, вот. Фильтр вот ребята купили. Все как бы. Что будем делать сейчас? Стоит на калибровке у нас везель. Заменили ему масло. Масло черное было, как не знаю что. Вот оно. Масло в двигателе поменяли. Масло в коробке поменяли. Жидкости поменяли. Что еще? Ну, вроде все. Очередной у нас Honda Fit. В общем, сегодня на замене масла, жидкости в роботе. Роботизированная коробка. 2016 год, да, у нас? Да. Ага. Такой автомобиль. Прикольный. Сейчас мы его немножко в строй в эту сделаем. Масло черное было маленько, да? А? Да. Максимка. Какое? Масло в коробке. В коробке? Ага. Понятно. Нет, нормальное было? Ну, более-менее. Ага. Бывает еще почернее, конечно. Ну вот, жидкость у нас жижа получается еще вот такая вот. Ты имеешь в виду 5 тормозуха? по 6 тормозуха уже мутная. А этот у нас получается... А в коробке еще пока не знаю. Не сливал, да? Нет. А, ну вот сейчас поснимаем, посмотрим, что там залито. Так, ребята, всем привет. Гибрид Центр, Якутск. В общем, сегодня у нас вот такой везель. Красавчик. Такого зеленого цвета. Делаем. Ну, темно-зеленый на самом деле. Камера не передает. Сейчас вот настраиваемся на работу. Будем в нем менять полностью все жижи. В роботе, в коробке будем масло менять. В актуаторах ТСЛ-ку зальем. Также хорошая новость. Пришло программное обеспечение у меня получилось. В общем-то, пришло программное обеспечение. Купил я оборудование для чип-тюнинга, для прошивок, для обновления прошивок. Пришли последние все прошивки на все автомобили. Это Honda Freed, это визеля, это у нас шаттлы, фиты. В общем, по хондарям пока все есть. И сейчас мы будем обкатывать первые машины, делать прошивки. Также там есть прошивка специальная, которая убирает ошибку 1737, по-моему, называется. Это... Как она, братан? Не ликвидность, ликвидность какой-то передатчик, короче. Вот там есть. Посмотрите. Первый, по-моему. Вот эта защитка у вас тут сломана. Ну а так, сейчас покажу маленько работу. Так же, как и везде, меняем масло, заливаем АТФ ДВ1, ТСЛ-ку будем сейчас лить, фильтр этот воздушный поменяем заодно. Также у этой машины присутствует проблемка. Сейчас вот посмотрели, есть троения большие. Первый цилиндр, пропусков по зажиганию. 130 пропусков на цилиндр. Это у нас проблема форсунок, скорее всего, и нашего некачественного топлива. В Хонды надо лить обязательно бензин 98 или 100. Вообще, по идее, по существу нужен 100 бензин. Но хорошего 100 сейчас вообще нигде не найдешь, скорее всего. Поэтому 98 оптимальный вариант. 95, некоторые люди 92 бензин. Хонду я вообще не рекомендую так делать. Вот недавно приезжали, у нас с хондарем такая вот была проблема. Прям, о, что фильтр? Ну-ка покажи. Ну вот так вот, ребята, вот ездим. Фильтр грязный. А у него, потому что, вот видишь, защита. Я знаю. Сломана. Ну. И он подсасывает. Скорее всего. Надо ее искать. Вот такую штучку. Надо эту штучку где-то искать. Скорее всего, вы ее так не купите, наверное. Скорее всего, на разборке надо полностью вместе брать, да. Да. Ну а так, конечно, по маслу. Масло, говорите, какое заливаете? Равинол. Равинол. Равинол хорошее масло. Отличное масло, равинол. На Хонду хочу собрать. Именно гибридный равинол. Аж как-то там 0V20, 0,20. H. Да, 0. HS там как-то. У меня есть это масло, оно, кстати. Никому еще не заливал, я его купил для пробы. И так никто не хочет. Равинола почему-то у нас в Якутске боятся, хотя масло очень хорошее. Равинол. Да, но оно дорогое. Да.
оно очень стало дорогое. 6700. Вот конкуренты у нас получается. Это вот Honda Ultra Leo, оно у нас вот 6800 стало. Поставщик, короче, у нас сейчас что-то цены приподнял. Ну а так 5200, TCL, также осталось, по-моему, в районе пятерки, 5500, по-моему, тойотовское масло. Ну, короче, они все равно, эти масла дешевле, чем Равинол выходят. Так что можно заливать их, в принципе, переходить на эти масла. Причем TCL хорошее сейчас масло очень. Есть линейки 5W30, есть линейки 0W20. И по сути TCL как бы сейчас конкурент вообще по ценам. И масло отличное на самом деле, хорошее. У них хорошие жидкостя, вот эти антифризы. И масла они тоже хорошие, в принципе, создают. Это японская фирма, по идее, TCL. Такие вот дела. Сейчас Максон снимает. Будем чистить дроссель. Дроссель, кстати, тоже у нас коэффициент заедания 100. Надо его обязательно перед калибровками чистить. Обязательное условие перед калибровкой робота: должна быть чистая заслонка. Не должно быть никаких ошибок по двигателю серьезных. Не должно быть никаких ошибок серьезных по роботу. Поэтому первым делом делается диагностика, а потом все остальные процедуры. Вот. То, что там вам говорят, калибрует робот на старое масло, это делать нельзя. Также нельзя калибровать робот на грязную заслонку, как у нас многие делают, чисто бабки рвут от незнания, как бы. Ничего хорошего от этого с роботом не происходит. То есть ничего, в принципе, из этого не будет, сцепление как бы не убьется. Робот вообще тяжело, по идее, убить. Это обычная механическая коробка передач. Вот она у нас одна есть. Мы ее уже посмотрели, разобрали. Вот. Магнитола штатная у вас? Кстати, да, есть штатная. А пин-код есть у вас на нее? Я сейчас... Ух ты, я же не знаю. Вот, если пин-кода нету, как бы, ну а нам надо по-любому обесточивать автомобиль. Перед всеми процедурами. вы, получается, Криво соединяете, и Да. все равно, да, Она возвращаете? сама возвращается. Возвращается? всё Ну это тогда хорошо. хорошо, у вас, значит, там прошивка. Можно. Вчера у нас был случай, девушка приехала на фите, получается. Мы ей сбросили клемму, Мгм. и Это у многих... она затребовала пин-код. А пин-код японец не оставил. А по идее всегда автомобиль, когда приходит с Японии, пин-коды остаются. Должны оставлять. Ну, либо владелец старый Там за должен. это деньги сейчас дают. А сейчас, получается, в Владивостоке делают на этом денежку. То есть магнитолу сейчас вернуть пин-код там от 3000 рублей они берут спокойно. А если там магнитолу надо снимать, и бывают такие магнитолы, особенно на Хондах, которые пин-код не узнаешь, пока ты не снимешь магнитолу, не разберешь, не доберешься до процессора. Только потом, когда добираешься до процессора, подключается специальный программатор, и уже оттуда считывается пин-код. Вот. Эта процедура очень такая тяжкая на самом деле, и она стоит денег. Да, лучше новую. Я считаю, что просто надо ставить Android и не париться. Да, Android, Вот. да. Android ставишь и все. Ну, видишь, некоторые приверженцы такого как бы мнения, что японские магнитолы, они японские. Ну, как бы качество у них хорошее и не хотят как бы ставить. Это что такое? Вот. И хотят ездить на японском. Ну, в принципе, что? У каждого свое право, у каждого свои тараканы в голове, как говорится. Хомут, что ли, сделали? Попробуй. Где? Да, хомутика, ага. Надо его вкусить. Ну, после смены жиши, после нормальной правильной калибровки машина едет совсем по-другому. Пропадают пинки, пропадают вот эти рывки, переключения плавные становятся, набор скорости плавный становится. Ну, как бы, все это. И еще у Хондаре есть такая проблема. Выжимной подшипник. Мы сейчас его покажем. Выжимной подшипник выглядит вот буквально вот так. Вот, у нас есть один, так сказать, экспонат. Вот, состоит он у нас из 3 подшипников, получается. Первый, второй и третий. Вот, на ютубе много видео, как их даже уже сейчас стали выкладывать, как их обслуживают. В принципе, тут ничего такого сложного нет, надо все снимается. Но есть китайские подшипники, у которых совсем другие внутри шары, других размеров.
Из-за этого ставишь его на робот, и робот не проходит калибровки потом. Вот, их дорабатывают во Владивостоке, эти подшипники, в принципе, как бы заменяют какие-то там вроде бы вот эти шарики или что делают, я не знаю. Точный секрет я еще пока не разгадал, но я к этому приду. И, в принципе, как бы ставят, и все калиброваться начинает, все нормально. Китайские подшипники, не знаю, ну, металл китайский всегда был плохой, как бы так. Даже брать гранаты и все остальное, но оно не ходит так, как и оригинальное, конечно. Но, тем не менее, это не так дорого, как оригинал покупать. Поэтому я считаю, что имеет место быть, ставить вот эти подшипники, нормальная тема. Вот. Как бы это экономия все равно есть какая-то. Сейчас будем испытывать один такой. Поставим, попробуем, посмотрим, что у нас из этого получится. Ну, конечно, риски есть. Риски есть. Нам тоже не хочется по 3 раза снимать коробку, по 4 там пробовать, все это дело экспериментировать. Но первое время мы так все-таки будем заниматься такими вещами и будем испытывать. А там уже видно будет. Так что приезжайте к нам на своих хондах. Будем обслуживать автомобили такие. Вот так вот. Ставьте лайк. Да, чуть-чуть грязи надо убрать. Вот добрались до бачков актуаторов. Что ты хочешь? Открой один, посмотрим. Пизда. Ну жижа зеленая просто зелень. Вообще жесткая зелень. Непрозрачная, даже прозрачности не видно вообще. Она не мутная. В какой степени А почернела? чё она такая черная-то, ё-моё? Смотри, какая она жесткая. Если это жидкость... Да не, ну так-то тормознуха, да? Да, тормозная жидкость. ТСЛ-ка, походу, залита. Ну, просто уже износ у него. Ну, Нет износа. ну ладно, что, откачиваем, досмотрим. Ну, зеленая, зеленая. Приезжает иногда, она такая нормальная. А так тормозуха на кокосе. Она прозрачная. Ну, Ну, она такая, такая. это же тормозуха. Как А вот она. тормоза. А сюда, если уровень упал, заливать нужно, да? Да, нам нужно. Всегда на максималке должен уровень быть. Всегда на максимуме, да. Антифриз здесь меняли в Якутии? В Якутии нет. Вот надо посмотреть, минус 50 должен залит быть обязательно. Если, если японский, он минус 15 замерзнет. Угу. Так он зимой у меня под Наташей был. Разницы нет, может прихватить. Даже прихватить можно. Конечно. Где-нибудь там может прихватить под низом. Ну, вы же, она же у вас автозапуск, наверное, заводилась. Ага, постоянно да, там. да, конечно. Вы ее там установили, наверное? Да не, зачем рисковать? Лучше Нет. уже залить По сути, нормально. да. Еще, да. Слить и это, да? Да, свежую залить нормально. Ага. Тут зеленая Который минус 50. или Минус синяя 50, такая. ага. Японская. Coolant Long как-то называется, такая темная. ТСЛ лучше залить тоже. Ну, это пиздец. О, ну-ка покажи зрителям. Давай посмотрим. Мама дорогая. Вот так вот. А вот самое, что плохое, это когда он не здесь вот грязный, а вот когда вот здесь вот стеночки получается. Вот это вот самая грязь, она мешает работе заслонки. Сейчас, возможно, троение даже меньше станет. Ну, я думаю, что вот этот на первый цилиндр троение не уйдет. 130 пропусков на цилиндр, это очень много. Это значит что-то с форсунками. Форсунки, либо свечки. Свечки тоже надо бы посмотреть. Одну можно выкрутить, глянуть. Вот, посмотреть, что со свечами. Вот такие вот дела вот. Пришлось менять, короче, на этом везеле форсунки. Вот такая же история, как у нас есть на видео на ютубе с везельком, где мы избавились от гирлянды ошибок, где там есть лампочка из ТБА, чек-энджин и все на свете. Короче, ошибка победной смеси первого цилиндра, второго цилиндра сейчас идет конкретно проблема. Вот, устраняем. Попробовали перекинуть катушки местами, не помогло. Свечки новые подкинули, не помогло. Сейчас
меняем форсунки в итоге. Вот такие вот форсунки у меня есть в наличии. Один в один Кетчен. Сейчас будем ставить. Свечки у нас вот так выглядят, в общем-то. Зазоры уже 45. Форсунки у нас выглядят все вот так вот. То есть дюзы забиты конкретно. Ну вот. Вот так вот. Так что вот такая проблема распространенная всех Хонд визелей. Поменяли мы этому везелю форсуночки. Уже шепчет автомобиль. Звук и такой уже. Не троит ничего. Пропуски пропали у нас. По пропускам у нас здесь маленечко есть, но это фигня. Это сейчас у нас только обучается. Дроссель проходит обучение, поэтому скорее всего пока что маленечко будет. Но уже не 200 на цилиндр, не 160, а уже 12. Ну она так и висит по идее. Скорее всего это старые показания. Цикл с пропусками нормально идет, проходит. Ну, то есть замерзли пропуски, все, вспышек больше нету, не добавляется. Так что нормально все. Сейчас обучится дросселька и будем делать калибровку робота. Ну все, Айсен Иванович, пробуйте. Как оно поедет сейчас. Лучше, не лучше. Посмотрим сейчас, как она едет. Сам человек скажет, как она едет. В общем, большой комплекс работ проделан с этим автомобилем сегодня. Получается, форсунки поменяли, масла поменяли в роботе, жидкостя, ну и как бы это само. Сейчас будем смотреть, как машина едет. Сильно не гоняете, да? Так потихоньку ездите всегда? Нет, гоняю. Гоняете иногда? Бывает. Бывает, да? Ну, тапку в пол надо где-то немного дать, посмотреть, как она едет. Впереди жутко елка. Не дает. Ну да. А, там есть, ага. Тут камера где-то, блядь. Камера там была, но она тут еще есть. И там еще одна есть, кстати, ага. Камер хватает. Повелюйки есть. Да везде натыкали этих камер. Даже машину не протестируешь. Не, ну чувствуется, как машина хорошо. По-другому едет, да? По-другому она стала. А что лучше? Намного лучше стало. На газ? На газ. И вообще ход плавность. Она сходу кажется еще даже. Не дергает. Переключение не дергает. Не дергает. Ну да, это обучение. Именно калибровка это дает. Еще прошивки мы скоро будем обновлять. Вот вчера вот появились у нас прошивочки. Будем обновление делать до последних версий. Визеля, фриды и все остальное. Поэтому приезжайте к нам обслуживать Хонды свои. Ну а так, проблема форсунок это у нас, я еще раз говорю, что это проблема нашего плохого некачественного бензина. Заливать надо сюда не менее 98-го, а лучше 100-й. Ну грязь попасть может везде. Грязь это грязь. Ну фильтр просто чаще менять надо, вот именно в этом, в баке, в заборнике. Если фильтр нормально будет, но он фильтрует, хорошо фильтрует. Да, тачка мягонько идет. Вообще переключения даже не чувствуется. Сижу вот. Как на вариаторе едет. Угу. Чувствовалось переключение раньше до этого. Что-то было такое чувство. СС вообще нормально, да? Ну отлично вообще. Круто. Ну и сегодня у нас новое видео на ютубе будет по Хонде. Как бы комплекс работ у нас такой уже был проделанный, в принципе. Не первого везеля уже так делаем. Ну и фиты делали,
шаттлы делали. Сейчас у нас стоит фиток на сцеплении, на замене сцепления. Что-то приусы не приезжают к нам на обслуживание в последнее время. Разочаровывают меня приусы. Совсем что-то нету приуса. Посмотрим. Приезжайте на батареечки, тоже батарейки есть. Еще идут 2 комплекта к нам батареек контрактных, 90%. Хорошие батарейки. Успевайте забирать, пока есть возможность. А там неизвестно, что будет дальше. Плавненько переключает, да? Мгм. Даже незаметно было. Раз и все. Так, я проеду, я забыл, куда заезжать. Ну, чуть дальше, чуть-чуть. Сейчас я покажу. Как вывеску нашу, ну, вы, наверное, это плохо ее видите, да? Ага. Вот сейчас вот не газуйте. Вот здесь. Вот здесь. Вот здесь, вот здесь. Вот здесь, да? Да-да-да. Не газуйте. Вот, ага. Ну все. Вот она наша вывеска. На нее можно ориентироваться. Ну и на первой вот она сейчас едет, да? Первая, вторая где-то примерно. Не дергается, ничего. Пригнали к нам камрюху 70-ку на помпу инвертора. Будем менять, как освободимся. Ну сейчас пробеги запишем в книжечку все. Мгм. И все. Езжайте, катайтесь. Получайте кайф от машины. Ага, спасибо.